стають найцікавішими. Uh -huh. Це вже індивідуальна і така вишенька на торті. Поки судді займають мішені, нагадаю, що бронзовим борзером в попередньому матчі в особистих фіналах серед шнуків став Кожикар Іван, місто Чинівці. Вітаємо з брозою. А ми запрошуємо учасників матчу «Золоті народи» серед жінок в особистому заліку. Тож, зустрічаємо спортсменів. Майстер спорту Новіцька Софія, Черкаси та майстер спорту від класу Гнип Соломія. місто Львів. Ну що ж, зараз з'являються дві а, спортсменки: з Чернівців та зі Львова. Перша представниця, а, це Новіцька Софія. І представниця з Львова – гнип Соломія. Индивидуальный женочий финал. Нагадаю, цьогорічна золота осінь осінь-2020» у Львові з повітря звуку відбувається лише з участі українських спортсменів. Не змогли спортсмени з за кордону приїхати через пандемію коронавірусу і. Тож, для спортсменів України. Ці змагання є подвійною такою внутрішньою мотивацією, тому що мало змагань і потрібно набирати форму. І, власне, зараз у фіналі зустрінуться дві спортсменки. Черкащина проти Львівщини. Угу. Интересно. Но ну, самые наши все топовые вы, вы, вылетели где-то раньше. А сейчас такие неочекванные да, да, да. финал. Да. На часть сборников не стреляла вообще эти соревнования. Им там разрешили не, не выступать. Так, Соломея, починая. Девять. Интересно, глаз прикрывает, sí. да. Sí. Я вот вот сижу и смотрю, почаще надо проводить соревнования вот в каких-то таких необычных локациях. Это интереснее для города, это интереснее, да? Вот и в общем-то мне кажется, после таких соревнований может больше и детей приходить тренироваться стрелять. Ну, знаешь, когда это закрытое комиссия или Ну да. Ну, это же престиж города, вот, вот выходной день, да, вот говорит уже о том, что это город вот спортивный, он как, как поддерживает спорт. Ну что ж, в 22-26. на користь представниці Львівщини. Спортсмен. Вона виходить, власне, і вперед, Соломія Гниць. Місто Черкаси, стримує з mm. 15 років. Також вона є представницею фізкультурно-спортивного товариства Динамо. Є майстром спорту України. Найкращими спортивними досягненнями за останні роки є третє місце у змішаній команді на золотій осені цьогоріч Друге місце у команді на, чер... на чемпіонаті Черкаської області. Перше місце в особистій першості на відкритому турнірі Київська весна 2020 року. Перше місце на відкритому турнірі «Київські вогні 2019 року. Тренером дівчини є Хальміченко Наталія спортивною метою Олімпійські Ігри. Що ж, послухали регалі дівчат і повертаємось, власне. Да, на зараз починає новіцька. Далі я вже знаю, що вже і наші оператори. Розібрались. Розібрались, <гад> <гад> знають <гад> хто. Зі Ну так. Маленькими шанувальниками, uh -huh, может uh -huh. и великими станут шанувальниками этого вида спорта. Well, David, David. Мне кажется, что интересно смотреть. Особенно командную, интересно борьбу смотреть. И, no, uh, понятно? Ну, очень, очень интересно, когда женщины с человеками в одной команде. Потому что там под абсолютный результат. Вот здесь украшением этого турнира тоже стал когда Кожакарь стрелял, так, вот действительно так. красиво. Миксы, да, Микс, Ивашка, да, Синюк, да, да, так что вот есть вот какие-то вот, какие вот моменты, мом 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 которые вот украшают соревнования, да. Ну, власне, еще супер, финал, Человечий за золотую награду э, мы тоже Да, мы еще не, не бачили Все, финал, так, це, це будем... а там тоже будет yeah, очень ну... интересно, Ивашка Маркияна и Кравчук Макита. Ось тут, очень дуже рівний сет между дівчатами. 17-17, і зараз багато чого вирішують. 10 вирішую. треба. 9. 9. 9. 26-26. 1-3. Вот, и тренер на рубеже подсказывает, корректирует немножечко стрельбу по технике иногда может элементы я понимаю что сейчас тренировать бесполезно спортсмена он не всегда даже слышит но на какой-то один элемент можно указать Что зазвичай тренер намагается? Чи это такие -то точечные слова до спортсмена подобрать, когда Досвеченный ну, спортсмены, мои, уже, кулетки, я... Бой, вот, вот, я сейчас уже не помню, ну, как давно, да, последний 2005 году я закан, заканчивала. Мне кажется, что тренер говорит одно и то же. <laughs> <laughs> вот, наш Риторика спорт... не изменится. Да. <laughs> да, левую держи, там, да, выстрел Вот, на самом деле, иногда даже ты говоришь какой-то элемент который может спортсмен, чуть-чуть переключить внимание. Тут разные, разные бывают вещи. Иногда чисто психологически там даже какой-то образ. Вот. Так что тут уже умение тренера вовремя сказать, где-то отвлечь, может быть, вообще от того, что там, на, на что не обращают внимания, когда есть какая-то как навязчивая мысль, да, вот я знаю, что нельзя запрещать ничего, ну вот от запрещения нельзя, от запретов надо попробовать вот на ошибку ее перезаписать, как бы вот на нее правильное написать. Просто становится Черкашчина. Девять, да. Новицкая. Ты вязка получается? тренер больше вот здесь вот, который стоит. Ну там если какая-то ошибка, конечно, есть. Он тренер иногда и видит спортсмена, ну, за него практически yeah, yeah. стреляет. Ну, к сожалению, не все это видят и не все понимают. Вот. Но скажу честно, на рубеже стрелять легче, чем тренеру стоять и волноваться. 300. И ты понимаешь, что ты не можешь ничего помочь и ничего можешь yeah, yeah. изменить конкретно не можешь. Все равно стреляет спортсмен yeah. на рубеже. Вот. По ветру. Очень часто по ветру, причем очень важно, тренеру и взять на себя иногда даже ответственность там вот контролировать ветер и помогать 50. спортсмену и тогда они работают в, в этой в команде в одной Есть, конечно, разница вот на турнирах, которых вот нам не хватает, где где бы попробовать что-то. Вот почему вот хочется. Ну вот и, особенно... и цей турнир тоже, это эксперимент, да, можно да, проводить, Это да. да. на таких турнирах. Ну их хоть... мало, все равно мало. Вот я считаю, что вот в Европе или там, ну допустим за рубежом, у них каждую субботу-воскресенье проводятся соревнования. Вот я у меня был опыт хороший, я ездила с друзьям в Шотландию, и вот мы в пятницу выезжали. Арендовался просто арендовалось поле со спортивным залом или с большим полем. Мы в палатках жили даже. И вот там, занимали места, причем в 6 утра, вот это еще не успел проснуться, одел сапоги, потому что обычно это роса или холодно в Шотландии. И бежишь занимать место в первой линии, чтобы ты себе палатку поставить для лука, для себя, там, ну, место для отдыха. Там никто тебя ничем не обеспечивает, это ну, просто поле. Просто поле и все. Вот, и все, и ты дальше все с собой везешь, как улиточка, да, свой домик. Вот. И все бегут же, вот это там, успев продрать глаза, занимать первую линию, потому что вторую уже неудобно идти там уже надо ну интересно и потом обычно у них там вечерком у них какие-нибудь барбекю общение вот видно вот люди приезжают с целыми семьями там с трейлерами кто с палатками кто в гостинице кто побогаче но ну, это так интересно это по домашнему и вот на таких турнирах ты учишься и учишься вести себя по, по, Какие-то рекорды попадаешь там для себя. Я там, допустим, у них там чемпионаты в Шотландии, я им там набила рекорды, бедные, они мне до сих пор, наверное, недобро вспоминают. Ну, тогда я стреляла хорошо. Но вот это интересно. Есть у них соревнования, они считают желтый круг, красный, синий, и ты попадаешь, но это считается девятка. Вот ты попал, все желтое, там все десятки, а тебя все девятки считают. Харифорд, по-моему, как-то так называется. Эти... Ну, интересно. Вот интересно, очень интересные, необычные такие соревнования. Вот сейчас, в целом, да, с этой ситуацией, которая трапилась, как вы думаете, световой спорт, э, насколько он на кроки назад отступает? Думаю, Встреча, да. да. Ну, очень много онлайн проводят э, тренировок. Мы пытались, но как-то не прижилось. Вот, между собой там соревнуются. Ну, я, я себя... в зуме, э, да, где да. Ну вот Дети у меня, внуки, да, они, Эмили, да, танцами занимаются в зуме, но ну, это очень тяжело. Все одно <laughs> да, очень... контакт, когда его нет. Я вообще Важче, очень специфично я, да. отношусь там, к этим обучениям всевозможным, особенно <свят> там, когда йога или чем-то еще в зуме. Давайте повернемось да. сюда. Десять, 2 э, mm -hmm. десятки от нас... Соломии. Гнип. И я думаю, что... Що... Восемь. Вот тут видно. Вот если стрела попадает на габарит, там судьи определяют. Но если есть просвет уже, ну то там видно, что просвет. Это в нишу, в меньшую сторону. Вырешальный. Ну, я зараз думаю, буде... что тут уже... Зрозуміла ситуація. 8, все 28 на 26. Ну... 7-1 в підсумку. Так, По... да, так. Да. І перемога Соломії Гнип Львів'янки. Золото да. золотої осені. Як би це звучить? Золото золотої осені. 2020 здобуває представниця Львівщини. Соломія Гнип. І попереду у нас завершальний поєдинок. Перед нагородженням це чоловічий фінал між Маркіяном і Вашком та Макетою Кравчуком